Сегодня я бы хотел, перед тем начинать, я вспомню одну историю. Такая простая история. Мальчик очень хотел иметь велосипед. Он так мечтал о велосипеде. И он начал думать, как мне это получать. И ему захотелось молиться, он не знал, как молиться. И он включил просто программу христианскую по телевизору. Когда он смотрел программу, это была такой консервативная баптистская церковь. В этой программе, после программы он как бы понял, что вот так надо молиться. Господь Бог Саваоф, Бог неба и землю, Бог, который сотворил все. Дай мне сегодня, потому что я хочу велосипед для Твоей вечной славы, для того, чтобы Ты был прославлен, чтобы просто небеса и земля даже не пройдут, но Ты не пройдешь, но велосипед у меня будет завтра. Господь, я верю, что Ты вечный Бог, что Ты Бог Саваоф, как лев в колене Иуда, и завтра я верю, что лев в колене Иуда принесет мне велосипед. И следующее утро у него не было ничего, и он расстроился, потому что он встал, и велосипеда не было. А следующий день он подумал, может быть, неправильно, может быть, там неправильно, как дают совет, как молиться. Он посмотрел другую проповедь. Это был уже более харизматический такой церковь. И после этого он начал молиться. Во имя Иисуса Христа, я верю, что завтра у меня будут велосипеды серые, как золотистый велосипед, как BMX. Во имя Иисуса, в 6:30. И этот велосипед будет у меня. Это будет мой велосипед, с моим именем написано. Я это верю, что завтра, в такое же время, и в час X, который я сказал, будет велосипед. Он стал следующее утро. Велосипед не был. Он был еще очень расстроен. И пока он ходил по дому, вокруг своего дома, он увидел статую Девы Марии. Он забрал эту статую под мышкой, пошел за домом, там был лесопарк, и вышел оттуда без статуи. И он пришел к себе в комнате и сказал: дорогой Иисус, у меня есть твоя мама. Если ты хочешь велосипед, ты знаешь, что надо делать. Это очень смешно, как звучит его молитва. Потому что мальчик был в стране, где католиков. И католиков Дева Мария, это Мать Божия. Но надо было смотреть его отчаянность. И очень часто в нашей жизни так и бывает. Мы хотим менять что-то в нашей жизни. Мы пытаемся менять что-то в нашей жизни. И мы думаем, что изменение это просто невозможно, просто потому что мы смотрим, как мы смотрим. Изменение, я вам скажу, что изменение мы все можем изменять. Нет человека, который не изменяет. Нет человека, который не изменяется. Нет человека, который ты можешь сказать, что он таким стал, он таким был, таким остался. Как песня говорит. Мы все подтверждаем изменения, потому что это натура человека. Мы такими, Бог так создал нас. Мы иногда настолько зациклены на нашей самолюбие, иногда мы так зациклены сами собой, что мы вообще думаем, что если мы изменимся, это будет как бы что-то плохого, это будет что-то нехорошее. Это потому что мы такими родились. Это не всегда так, но мы так думаем. Мы иногда так зациклены, что мы даже не замечаем, что вокруг нас творит. Мы так не замечаем, что люди о нас говорят. Мы даже не замечаем, что мы творим. Мы даже не замечаем это. Для нас это нормально. И я вам скажу, в мире это так. Вот почему верующие это самые сумасшедшие люди, простите за слово, или как сказать, самые неадекватные люди.
Потому что люди, которые приходят в церковь, они меняют свою жизнь 90, как 180 градусов. На нас смотрят всегда как ненормальные люди. Потому что у нас нелогичное размышление. Но иногда бывает даже в церковь, ты встречаешь людей, которые говорят, меня не изменить. Нет, я такой человек, я таким родился. Но это не так. Это не так. Несмотря сколько тебе лет, несмотря какие у тебя были прошлые, Бог может тебя изменить. Ты можешь изменяться. Но есть такой здесь пункт. Если ты верующий, ты должен изменяться к лучшему. Очень много людей в церковь, когда начинают говорить о их прошлом, никто не верит. Я встречу таких людей. И тоже, когда я разговариваю с людьми, которые неверующими людьми, я им говорю, что есть в церкви такие люди, например, бывший проститутка, он говорит, это невозможно, а бывший не бывает. Вот почему я говорю, только в церковь мы встречаем неадекватные люди. Важно, когда ты делаешь что-то, какой-то импакт в твое детство, она приносит пользу обществу. Важно, когда в твоем микросфере, где ты живешь, или в том месте, где ты живешь, то, что ты делаешь, имеет определенный импакт. Потому что вначале очень часто мы должны понимать, что люди на нас смотрят. Люди знают, кем мы являемся для них под их глаза. Но это люди. Иногда мы думаем, кем мы являемся. Мы думаем, что мы такими, это мы. Но иногда Бог имеет другие взгляды на тебя. Другие планы, которые у него есть в твоей жизни. И эти планы, они планы всегда хорошие. У Бога не бывает такой план, что ты будешь просто идти в ад. Это не план Божий. В Библии написано, что план, который есть для тебя, это план успеха, план благословения, план просто, который будет тебе приносить хорошее. Не только тебе. Когда Бог благословляет тебе, ты становишься источником благословения для других. Если ты не смотри очень аккуратно твои действия, и что этого импакт твоих действий в обществе. Если импакт твоих действий не приносит отношения, не приносит изменений, улыбку, не приносит радость вокруг тебя, спрашивай себе, что случилось. Был такой человек, который в 19 веке жил, он был химик. Он много чего сделал. Он много открытий. Говорят, он было где-то 391 открытие. Он очень успешный был, как называется, инвентор, изобретатель. Я вам скажу, он изобрел очень много для оружия, очень много вещей для уничтожения людей. Много оружия, много, например, динамита, он придумал динамит, например. Он придумал, как эксоген, например, сейчас купим, чтобы было больше взрыва. Из-за него, скажем так, из-за него много стран исчезли с земли, и много стран сформировались. Другие страны появились. Из-за него исход, много, например, исход войны в Америке, это через него. Исход войны Севера и Юга Америки, это через него. Исход войны, например, Турецкой империи и Российской империи, это тоже, он был один из как участников, он много ездил по миру, продавал свои, знания, своих творения. И действительно он приобрел очень хорошо известность в мире. И его знали как человек не только богатый, но еще и изобретатель. Но один раз по ошибке газеты принял смерть его брата за его смерть. И газеты на следующий день вышли с заголовки. Доктор Смерть умер. Человек, который изменил границы
Земля умер. Доктор Хаус умер. Человек, который изобрел много оружий для уничтожения человечества, умер. Он столько читал по следующий день, что он не мог поверить. Он думал, что он гений. Оказывается, на него смотрели как дьявол, воплощение дьявола на свете. Он подумал о себе, ну что это такое, что я так сделал? Я же просто такой, как гений, просто, изобрел много чего. И, кстати, когда в одной из его изобретений, в лаборатории, в которой он начал свои изобретения делать, эта лаборатория сместила в воздух. Потому что были неудачные изобретения, смещение как веществ. И в этом лаборатории умер его брат, который его помогал, и еще много помощников. Из-за этого его папа, когда узнал, что его брат умер, был убит в это взрыв, просто получил инсульт и лежал до всю остатки жизни, умер, просто даже не вставая с кровати. Но он был гений. По всему миру, когда война была, где-то его приглашали, чтобы сделать свое это, и он получил большие деньги. И когда он прочитал по себе такой, и он сказал, нет, я не хочу, чтобы следа мои, как на десерте, были написаны вот такие ужасные вещи. Оказывается, я доктор Смерть называют меня. Как так? Я же гений. Я же себе так не вижу. Но все вокруг видели его так. И он был во Франции, в одной из университетов, когда собрали все физики, все химики. И он сказал, я сейчас буду изменять ход свою, хочу изменить свою деятельность, и я буду сейчас создавать фонд, чтобы номинировать или чтобы премировать тех людей, которые будут что-то достигать что-то, которые будут что-то делать для общества. Этот человек его звал Нобель. Если я говорю о Нобеле сейчас, многие даже не узнают, кем он был до этого. Сейчас о Нобеле говорят только как такой хороший, но его начало было другим. Но когда он знал, кем, что импакт его действия в обществе, он поменял свое мнение. Он сказал, я больше так не хочу быть. Даже такой человек изменился. Может, когда он в христианской стране был, скорее всего, он каких-то священников, возможно, но история не говорит о его покаянии. Говорит просто о его изменении. И это человек, который умер 2 раза. В 1881 и потом в 1896 году был зарегистрирован его смерть. Написано в его энциклопедии, что он 2 раза умер. Его похоронили 2 раза. Но не важно. Но он изменил ход, дальнейшее название его имя. Когда мы говорим о Нобеле сейчас, мы не говорим о докторе Смерть. Мы говорим о человеке, который премируется как мир, открытие. Мы говорим о чем-нибудь хорошего, полезного для общества. Люди, которые делают открытие какое-нибудь, не знаю, в экономике, в математике, в физике, в химии, в литературе, которые приносят людей к согласию или мирятся людей. Это честь. Многие других фондов пытались сделать то же самое, но у них не получилось. Только Нобель имеет самый влиятельный фонд до сегодняшнего дня. Это более 120 лет после его смерти. До сих пор его деньги дают людям, которые что-то делают для человечества. И это честь многим получать это. Люди вокруг тебя хорошо видят тебя. Люди вокруг тебя знают, кем ты являешься. И очень часто, когда мы сами сфокусируем на себе, мы иногда делаем много ошибок, которые люди вокруг нас видят. Но очень важно, когда ты делаешь это, и ты знаешь, что ты знаешь Бога твоего, потому что твой Бог может менять тебя, может останавливать тебя, может разворачивать тебя 180 градусов на другом,
другом направлении. Давай почитаем в Библии историю одного человека, который, есть разные истории, но я хочу сегодня остановиться в книге Царства, 16 глава. Царство, 16 глава. Если мы будем читать книга Царства, 16 глава, мы говорим о Давиде. По истории это что? У Израиля был уже царь, но этот царь делал очень много ошибок и повторил эти ошибки. И Бог отрекся от него, сказал, нет, я хочу новый царь. Самуил был очень огорчен. Если мы читаем, например, 16 стиха, глава, с 1 стиха написано, что Самуил, который был тогда пророк или первосвященник Израиля в то время, он был очень огорчен, он хотел, чтобы Саул остался. Но Бог говорит, нет, я хочу нового человека начать. Я его нашел, и я знаю, что он будет лучше, чем это Саул. И история была простой. Он отправил его, если читаем, например, 6 и 7 стих. 16 глава. И когда они пришли, он увидел Илиава и сказал его верно, все есть пред Господом помазанник его. Когда он отправил его в дом Исея, Исея был много сыновей. И когда первый сын пришел, Самуил был уверен, что этот человек по его внешности подходит к царству. Но Бог ему в 7 стихе говорит, нет, это не он. Все его сыновья пришли. 17 стих почитаем. И когда Бог говорит, 3 стих, например, он пригласил Есея в жертву, и он дал ему много чего. И потом, да, я как-то здесь перепутал места. Но здесь суть в чем, что 17 стих, например, 17 стих, например, сказали Есею Давиду, иди, когда Давид уже помазали, когда уже знал, что это он, но Самуил знал, и все знали, что это он. Когда Давид пришел, Давид, потому что когда уже все пришли, каждый сыновья были действительно хорошие люди, выглядели хорошие. И каждый раз Самуил говорит, это человек, это и есть он. Но Бог говорит, нет, не он. И когда Самуил спросил у Исея, у тебя больше никого нету? У тебя больше никого? Неужели у тебя Бог мне никак из 10 человек ни одного? И когда Давид пришел, Бог сказал, это человек. Мы видим, что Давид был не тот, который могли бы видеть в нем кто-то. Давид, его отправили, но далеко, чтобы он пас овец. Он занимался не те вещи, которые мы бы сказали, занимался. В этот момент никто не видел его, кроме Бога. И мы знаем, что Давид вообще его не читали, что он мог быть кем-то. Он был молод. Очень молод. И мы можем, например, смотреть 17 глава, например, о характеристиках Давида. Как его охарактеризовали людей. Мы, например, посмотрим, например, 17 глава, 28 стих. Что говорит, например, его брат старший? Потому что его брат пошли на войну, и Давид не пошел на войну, потому что он был маленький. Некоторые богословы говорят, что Давид было 17 лет. Но 18 лет в тот момент воевали. Вот почему я не могу сказать, сколько лет было Давиду. Давид, когда услышал Илиав, это старший брат Давида, и кто говорит, что рассердился Илиав и сказал Давиду, зачем ты сюда пришел и на кого-то оставил немного овец в пустыне? Почему ты не занимаешься тем, что ты должен заниматься? Почему ты не там, где ты должен быть? Почему ты приходишь здесь и мешает нам твоими словами? Я знаю высокомерие, вот то, что Илья знает о своем брате младшем. Я знаю высокомерие твое и дурное сердце твое. Илья знал Давид очень хорошо.
И Лев знал Давид очень хорошо. Это был его брат, они жили вместе. Он говорит, я знаю высокомерие твое. По-другому, это было Давид в глазах его брата. Это был Давид в глазах его брата. Давид не был другим человеком. Ты не можешь у себя дома быть другим человеком. Ты есть кем ты являешься. Твой папа знает, кто ты являешься. Твои братья, твоя мама, твоя тетя знают, кем ты действительно являешься. И он дал ему эту характеристику, кем он является. И потом мы видим, что Давид говорит о себе. 33 стих. И сказал Саул Давиду, не можешь ли ты идти против этого филистимляна? И Давид сказал 34 Саулу, раб твой пас овец у отца своего, и бывало приходил лев и медведь, и уносил отцу стадо. 35. И тот я гнался за ними, и нападал на него, и отнимал из пасти. Отнимал из пасти. Он знал о себе как храбрец. Но его брат знал о нем по-другому. Давид знал, что он человек, который не тушится, он не будет испугаться. Любовь, он знал о себе таким, но его брат знал о нем по-другому. Если мы читаем 42 стих, как охарактеризует, например, Давид других людей? И взглянул филистимлянин и увидел Давида, и с презрением смотрел на него. Это 42 стих. Ибо он был молод, белокур и красив лицом. Человек, который пришел воевать с 3-метровым гигантом, когда он на него смотрел, он был просто красивый, молодой человек, блондин. Все, больше никакой характеристики не было. Мышцы не были, рост не был, даже никакого выдающегося отличия не было. Никакого выдающего отличия не было. По-другому, Бог не сказал последнее слово. Бог не характеризовал Давида. Только Бог может делать то, что Он сделал с Давидом. Только Бог может превратить. Ты можешь сегодня не замечать, что людей говорят о тебе. Ты можешь сегодня идти напролет. Но когда ты идешь с Богом, Бог делает то, что ты сам не можешь делать. Бог будет поворачивать историю, ход истории твоей жизни. Так что ты будешь смотреть назад, и по-другому ты не можешь поступать. Потому что после того, что Давид пошел и убил Голиафа, это было начало его истории. Потом везде, в Библии написано, Бог говорит о Давиде, как человек сердца моего. Давид сделал много ошибок. Но последствия, то, что там после случилось, Давид всегда уповал на Бога. Когда он ошибался, первое то, что он сделал, он приходил к Богу и просил прощения. Когда он видел Саул так не делал. Жизнь Давида до и после, они были разные. О нем не знал. Он был такой, как его брат говорит, просто у него по-другому, как его брат говорит. Если мы читаем 28 стих еще раз. Ты пришел посмотреть на сражение. Он был такой любитель видеть, как другие, как что другие будут делать. Он высокомерный. Скорее всего, Давид ломал очень много дров вокруг себя. Скорее всего, Давид не слышал, когда даже после этого 29 стих Давид говорит, это же просто слова. И он пошел дальше делать то, что он хотел делать. Но Бог, когда его нашел, Бог, когда его по-другому начал делать. И он стал другим человеком. И о Давиде сегодняшний день говорят всегда позитивно. Не забывая о его ошибках. В нашей жизни очень часто если ты не останавливаешься, если ты смотришь вокруг, если ты не уверен, что Бог с тобой, ты будешь делать вещи, которые рядом твое, реноме или, как называется, о тебе будут говорить не самые лестные слова. А мы, как верующие,
Я не говорю, что мы должны смотреть на те слова, которые говорят, просто говорю, что это было бы хорошо, когда на тебя смотрят, будут хвалить Бога. Это будет хорошо, когда на тебя смотрят и будут говорить, действительно, это сын как это, Бога живого. Действительно, Бог с этим человеком. Когда твоя жизнь изменяется 180 градусов. Мы можем, я буду взять три разных людей, персонажей в Библии. Петра. Я еще второй персонаж, который я буду чуть-чуть трогать, это Павел. И третий персонаж это Иуда, который был брат Иисуса. Петра, когда он встретился с Иисусом, он понимал и он видел, что Иисус, он грядущий царь Израиля. Он знал, о чем было написано о Мессии. И он признавал в Иисуса Мессия. Я не знаю, если мы как обращали внимание на Петра, он был резким, его жизнь стала уже другим, и у него была репутация, как она была. И когда он пришел с Богом, его жизнь изменилась на 180 градусов. Всю жизнь он ловил рыбу, а ему говорят, все, рыбу больше не буду ловить. Чем он будет заниматься? Иисус говорит, ты будешь ловить людей. Это было для него, может быть, он ожидал, что Иисус сядет на трон. Он не понимал, что это было царство. Когда он понял это, он даже бросил все, убежал, отрекся даже от Иисуса. Но все-таки, когда Иисус ему стучал еще раз, сказал, вспомни, его жизнь изменилась настолько, что сегодня, когда мы говорим о Петре, мы всегда с улыбкой говорим. Мы можем говорить еще о Павле. Когда Павел начал гонять за церковь, он был уверен, что он делает правильные вещи. Он был уверен, что то, что он делает, он будет приносить Богу пользу. Он был уверен, что убивая верующих, убивая христианин, он таким образом убирает из церковь все, что мы называем как нечистым. Ересть. Он был уверен в этом. И даже у него была репутация. Его даже первосвященники настолько обожали, что дали ему разрешение. Разрешение, или как мы говорим сегодня, как Джеймс Бонд, например, он мог, разрешение на убийство. Но по пути в Дамаск его имя изменилось, и его жизнь изменилась. И сегодня, когда мы говорим о Павле, мы не говорим о Павле, который гонял церковь. Мы говорим о Павле, который распространял Евангелие по всему миру. Мы сегодня сидим, мы детьми, это плоды Павла. Мы говорим тоже мы сейчас третий человек, которому я хотел, чтобы мы подумали, размышляли. Это Иуда. Иуда вырос в семье, который старший брат был Иисус. Если мы читаем, мы знаем, что когда Иисус пришел в свой родной город, его даже не приняли. Одна из причин, ты же с нами играл в футбол, ты же с нами играл в прятки, ты же с нами, гонялся за, не знаю, по огородам, там, и мы творили разные вещи. Ты с нами всегда был. Ты вообще не отличаешься от нас. Каким образом начинаешь сейчас воскрешать мертвых? Каким образом начинаешь сейчас исцелять больных? Я вам скажу, Иуда в какой-то момент в Библии написано, что он пришел со своими сестрами и братьями, чтобы забрать Иисуса оттуда, потому что он думал, что Иисус с ума сошел. Он не был с Иисусом все это 3,5 года. Он не был с Иисусом. Много историй
истории говорят, что он стал верующим после того, что когда Иисус воскрес из мертвых, эти 40 дней, которые он был своим старшим братом, и он увидел это, и он понял, что он всю жизнь жил как Спасителем. Он больше 30 лет жил Спасителем в доме, но он не знал, что это Спаситель. Это был просто брат. Но когда он увидел по-другому, он понял, что его жизнь можно менять. И когда мы говорим о Юде, мы говорим о один из это человек, который после Петра, он взял на себе вот там мантию первосвященника, или как бы главный в Иерусалиме апостол. Он взял это на себя. И его жизнь изменилась. Он был готов умирать за Спасителя. Даже когда Иуда пишет письмо, он пишет таким образом. Служитель Бога живого. Служитель Иисуса Христа. Он не говорит брат Иисуса Христа. Он был родной брат, да, но он не пишет так. Он пишет как служитель. Наша жизнь может меняться. Обстоятельства могут быть разные. Но ты можешь меняться. Ты можешь говорить, я всю жизнь таким был. Иуда всю жизнь был братом Иисуса. Он не видел ничего такого. Когда 3,5 года Иисус ходил по всей Иудее и Израилю, он не видел, он не одобрял это. Для него это было не очень. Но, когда он узнал его близко, его жизнь изменилась. Его жизнь изменилась. И ты сегодня, иногда мы делаем вещи, иногда мы бываем в каком-то состоянии, иногда мы делаем, или мы просто отказываем, потому что у нас определенная привычка. Мы говорим, эта привычка, это я родился таким человеком. Я родился в России, у нас в России только так. Я родился в, не знаю, в Конго, у нас в Конго только так. Я родился там. Я тебе еще раз повторяю. Самые неадекватные люди это в церковь находятся. Потому что в церковь Бога живого ты увидишь людей, которые раньше кололся, а сегодня он свободный, полный, Духом Святым, и идешь дальше. Ты найдешь людей, которые просто под подворотником, он всегда был пьяным, ни разу не мог стоять так, как трезвый. Он всегда был пьяным, но сегодня его видишь, он тебе рассказывает о живом Богом. Только если ты видишь человека, который всегда играл как в лото, или как называется, деньги бросал в и так далее. Но он свободен от этих бесов. Только здесь ты найдешь таких людей. Если ты думаешь, что у тебя твой мир рушится, и ты будешь меняться, не бойся. Ты не первый, который мир твой будет рушиться. Но если ты найдешь правильный Иисус, твоя история может быть лучше, чем других людей, которые мы сейчас написали, мы читали. Когда люди говорили о Давиде, он был высокомерный, он просто как говорили о него не самый лучший, не самая характеристика, кто бы хотел о себе слышать. Но, в конце концов, до сегодняшнего дня, Бог на Библии написано, что он человек сердца, по-моему. Ты можешь таким стать. Я могу таким стать. Иуда всю жизнь видел по-другому. Он был уверен, что его брат старший неправильно поступает. Не тот, который себе... Но когда он прикасался, он сказал, нет, я не был прав. Павел, который раньше был Савл, он убивал людей, которые верили в Иисуса, которые позже он начал распространять по всему миру. Павел, столько поездки миссионеров никто так не сделал, как в Библии нам написано.
Столько написано, как это, книга в Новом Завете, это Павел. Но до этого он это не сделал. Он был другим. Мы можем меняться. Ты можешь говорить сегодня, вот это мой грех, я это оставлю. Не смотри на что. Тебя знают как самый, как шоумен, но ты знаешь, что это неправильно. Оставляй это. Тебя знают, например, в определенный узкий круг. И ты знаешь, что это грех. Оставляй это. Потому что Бог может поднимать тебе. Ты можешь просто так менять. Много людей в Библии. Бог брал всегда людей, которые репутация не была самой лучшей, чтобы делать из них просто потрясающие людей. И Бог не останавливает сегодня. Бог не останавливает. Бог не останавливает. И Он готов это делать. Он не смотрит, на сколько тебе лет. Бог не смотрит, какой у тебя цвет паспорт. Какие у тебя глаза, карие или там, не знаю, черные. И самое главное, Бог не смотрит, мужчина или женщина. Катрин Круман. Это была женщина, она изменила многие людей. Одна женщина из Европы поехала в такую страну, где все туда боялись ходить, Индия. Сегодня, когда говорят о Мать Тереза, ты не поймешь. Люди говорят всегда о ней как святой человек. Но она ей пришлось изменяться, принимать других решений. Она приняла такое маленькое решение, маленький шажок в веру. И сегодня они говорят, и будут говорить. Бог готов менять нас, тебе, мне, готов менять еще раз. Наш характер меняется. Наши привычки могут меняться. Самые ненормальные люди, еще повторяю, это в церкви, потому что они меняются. Верующие меняются. Если верующий не меняется, скажи себе, что что-то не так со мной. Если ты в церковь пришел и не меняется. Я знаю людей, которые для того, чтобы быть верующими, они не могли без сигареты. Они не могли. Я знаю людей, которые перед тем будут верующие, как один из моих друзей. Он мне сказал, что я без матов не мог. Но сегодня, когда разговаривает по-русски, он говорит, так, вообще ты даже не знаешь, что он матерится когда-нибудь. Я видел людей, которые, не знаю, могу много примеров взять. Но когда ты меняешься к лучшему, когда ты меняешься к лучшему с Богом, ты можешь менять к лучшему. Таким образом, что что ты делал, люди даже не вспомнят об этом.